We're going to go back 800 years in time to Scotland, to the time of Wallace and Bruce, and all of the great heroes of Scotland lived about 800 years ago. It was a good time to be alive, and it was a good time to die young as well. And one of the heroes from this time was called Thomas the Rhymer, known in Russia as Thomas the Rifmacz. And Thomas the Rifmacz was a great bard, a great storyteller, and maybe a translator too. And he was the ancestor of your great poet Lermontov. At least, maybe. His name was Lermont. And Lermontov, certainly Lermontov had Scottish ancestors. We're going to do some Lermontov songs later, but we are going to now perform for you in the Russian translation of Mikhail Fagin, all 32 verses of Thomas the Rifmacz и Королева Эльфов. And I would like to present my fairy queen to you, Katerina Maltseva. She is becoming more and more like the fairy queen every day. I think she may disappear quite soon underground, under the hill, and she will wave you goodbye. I hope we will. Thomas the Rifmacz, Королева Эльфов. And I don't need this. Росы игривый лучик озарил, и лес невиданной красы свои объятия мне открыл. Я в Хатлибанкс на берегу встречал рассвет и пение птиц. Звучало радостно в лесу, и мой восторг не знал границ. Раскинув руки, я лежал, мне мох был мягче всех перин. Вдруг топот конский услыхал, похоже, здесь я не один. Верхом на сказочном коне навстречу мне летит она. Красивее не встречалась мне, прекраснее, чем сама весна. Сверкает жемчугом седло, и струя золотом горит. Вокруг все стало так светло, горячий кон вперед летит. Его хозяйка так легка, и вьются кудри за спиной. Так пляшут огоньки в глазах, не понимаю, что со мной. Я смотрел, как солнце лучи играет с ней. Пошевелиться я не смел, чтоб не спугнуть мечты свои. Под тонким платьем кожи блеск мой взгляд цепями приковал. Охотница, что вышла в лес, меня сразила наповал. Это ли не сон, Дева Мария предо мной? Хотя бы слово прошепчу, осколки сердца не собрать. Но, Боже, как я с ней хочу у древа Элден побывать. Томас быстро побежал, перемахнул через ручей. Если правду рассказал, у древа Элден был он с ней. Ты мне подарена судьбой, я на коленях пред тобой, царица неба, я твой раб. Томас, ты не угадал, сказала леди Гамлет, во мне царица.
Если королева ты в любви должно быть, знаешь, ток. Ты женщина моей мечты, дай мне твоей любви глоток. Зачем же, Томас, стану я тебе дарить свою любовь, чтоб тотчас ты забыл меня? Прощай, не нужно больше слов. О, королева, я клянусь тебе, я не брошу никогда. Я от тебя не отвернусь, с тобой останусь навсегда. Тебя не полюбить, таких, как ты, не знала я. Но помни, после, может быть, исчезнет красота моя. Телу пробежала дрожь, и в жилах закипела кровь. И если это все не ложь, всем бросом доказал любовь. Ты, Томас, явно не из тех, кто просто любит душу. Тебе достаточно утех. Теперь оставь меня одну. Вскрикнула от испуга, так внезапно изменилась его новая подруга. В руку превратилась в него, она смотрела одним глазом, точно ведьма. Ее сморщенное тело было серое, как небо. Боже мой, какой же совершил я грех, что вдруг произошло с тобой, ведь ты была прекрасней всех. Он посмотрел по сторонам, но некуда было уйти. Как смерть она была страшна, но просто дьявол воплоти. Ну что ты, Томас, перестань, не стоит дьявола винить. Мне и самой ужасно жаль, но ничего не изменить. Ты дал мне слово, и теперь 7 лет со мною будешь жить. Придется перестать скорбеть и королеве послужить. Прощайся с солнцем и луной, запомни этот дивный лес. Ты покидаешь дом родной, 7 лет тебя не будет здесь. Увы, разбитое сердце в прах, за свой поступок я плачу. И умоляю я Христа, чтоб душу пощадил мою. Зимние Телдонских холмов Он шел 3 ночи и 3 дня, вокруг лилась покопом кровь, и он страдал судьбу кляня. Поднимая головы, шагал, шатаясь на ветру, и думал, Боже, помоги, ведь я же с голоду помру. Прекрасный сад, на каждой ветке фрукт висит. Здесь сочный спелый виноград и море яблок, груш и слив. Здесь соловья веселый свист, павлина красочный узор. Все голоса прекрасных птиц слились в один чудесный хор. С руку протянул, от голода он падал с ног. Но кто-то вдруг ему шепнул: Ты потерпеть еще бы смог. Ведь если ты здесь что-то съешь, твоей душе гореть в аду. Не зная никаких надежд, попробуй отвести беду. Она сказала: прислонись к моим коленям головой. Откроется прекрасный вид, никто не видывал такой. Томас так и поступил, и голод будто бы пропал. Ей на колени положил он голову и задремал. Есть в жизни всем известный путь страданий и душевных мук, и тем путем шагают путь те, кто в чистилище бредут. Есть также в жизни путь для тех, кто просветления достиг, тех, кто не знает слова грех, он рай приводит напрямик. Проклятье вечное ждет тех, кого из ада не вернуть, тех, кто прожил, родил тех и выбрал прегрешений путь.
Но лучше б нам сгореть в аду, чем рассказать, где были мы. Когда пойдешь туда со мной, не подведи меня, смотри. Заговорит ли кто с тобой, молчи со мной, лишь говори. Мой лорд в кругу своих солдат задаст вопрос мне о тебе. Вы всех должны ему сказать, язык твой я взяла себе. Просто обомлел и любовался на нее. Она опять во всей красе сверкала золотым огнем. Леди, я так рад, прикажешь, стану как немой, ведь ты прекрасней во стократ, тем ведьма та, что шла со мной. Скажи лишь только правду мне, и я ли стал тому виной, что ты на Элденском холме вдруг стала ведьмою слепой. Меня он проклял навсегда, тебе по правде я скажу. Пришлось бы долго мне тогда гореть и мучиться в аду. Ведь он пронюхал легко, а он король этой страны. Что мы зашли так далеко, и были мы обречены. Огромный королевский зал, и дамы поклонились, им оркестр громко заиграл. Волынка, арфа, барабан и скрипок нежных голоса, а также флейта и труба творили просто чудеса. Веселье, танцы, пир горой, соревнования стрелков, и виски, что лилась рекой, живой водой подала в кровь. Томас подивился вновь, несли оленей со двора, собаки их клокали кровь, втирали шкуру по Столько повидал всего, что в двух словах не рассказать. Но время кончилось его, она пришла ему сказать: прощай, мой Томас, вышел срок, скорее собирайся в путь. Ну как же так, ведь лишь чуток с тобой побыл я здесь, мой друг. Мой честный Томас, не отдать тебя ему я не смогу. И
и коноплянки там и тут, и свист веселый соловья, и гимн весне дроздиваю.